Жил-был кот наоборот. Был он редкий обормот, общепризнанный прохвост, шерсть трубой и дымом хвост. Страха ни в одном глазу, и смешинок полон рот. Вверх ногами на весу плавал кот наоборот. Самомнение в две луны, дерзость в 8 этажей. В лето, в первый день весны, он закладывал уже, строил звездные мосты и лучи метал в стога, как велели сны, мечты, бок и левая нога. К удивлению зевак, свет укладывал в стихи. Он подбрасывал слова, а ловил материки, и хвостом небесный свод отпирая в синеве, попирал он правил свод и стоял на голове. Ходит небо ходуном, мокнет время кверху дном, и нормален только кот, он живет